Так, это у нас хаусцайге. Хаусциге. Это домашняя коза. Это у нас штраус. Штутио. Штраус. Это вильдшвайн. Это кабан. Это шток-энте. Это утка. Это блесс, ралли, фулица. Я не знаю, кто это. Это лёве пантера лео. Это детеныши. Это новорожденные детеныши, наверное. Это у нас айсбер урсус маритимус. Это у нас белый медведь. Это у нас бубо-бубо. Это у нас сова-бубо. А тут, кстати, вот нарисованы взрослые особи, они здесь нарисованы на рисунке. То есть детеныш вот сделан, да, а взрослый нарисовано вот тут вот. И про эту штуку, которая, не знаю, как переводится, вот тоже ее мама нарисована. А утка, она же вот у нас утка. Вот она, утка. Юнгтиры называется это все. Это молодые животные. Юнгтир. А, еще вон черепашечка есть. Вот маленькая черепашечка. Вон она. Она называется вот Олив бастард шильдкрёте лепидо хейлис оливация. Короче, это оливковая черепаха бастард. Не знаю, почему бастард, но так она называется.